Я был бы против того, чтобы мы сейчас начали мобилизировать и из, снизили э, вик э, мобилизированных. Э, на мой взгляд, это сыграло бы наоборот э, В очень минус. плохую роль, конечно. Угу. Это будущее Украины, это люди, которые должны строить политику Украины. Так что <coughs> есть достаточно людей на самом деле и единственное чего нам не хватает я не знаю откуда наш американский коллега смог не досчитать людей но единственное чего нам не хватает этого Вот для меня было секретом даже то что недавно президент Зеленский сказал что мы получили 10% из того озброения которое нам обещали ну хорошо может не 10% скажем это минимум. Ну, нам постоянно всего не хватает на фронте. Блин, постоянно кризис чего-то.